смешной стишок про бабулек. Три бабульки под окном размечтались перед сном. Бабка в ситцевом халате. Нынче лягу на палаты, панталоны опущу, с дедом точно согрешу. Ну, а я, вторая бабка, не смотрите, что корявка. Молодого завлеку, только деду не гугу. Он стервец молодые годы одевал себя по моде. Девок портил и грешил. У меня аж нету сил. Отомщу ему хоть сейчас. Молодому дам хоть раз. Третья бабка усмехнулась. Ты, Матрён, видать, свихнулась. С тебя сыплется полова, а ты парню дать готова. Ты похожа на горбыль, а в глаза пускаешь пыль. Сисек нет, одни прыщи. Парня лучше не ищи. Я вот по своим годам президенту лучше дам. Он не молод и не стар. От меня, муж, привет, дар. Я же вся еще в соку. Камасутру волоку. Все приемы покажу. Анекдоты расскажу. Он же мне обновки справит. Глядь, и пенсию прибавит. Дверь тихонько отворилась. И в светлицу не спеша ходит Путин, чуть дыша. Речь последней по всему приглянулась ему. Ты, бабулька, не свисти, а меня ты удиви. И хочу на склоне лет испытать того, что нет. Бабка шустро встрепенулась, к президенту аж метнулась. Применила весь свой пыл. Президент наш вмиг поплыл. Томно глазки закатил, сделал вздох и дух спустил. Бабка на него взглянула, хитро, мило подмигнула. Месть пришла, от кель не ждал. Пенсионный трибунал.